Віталік, зараз ми покажемо тобі твої фотографії, і ти одразу це Ось, Дивись, це ти на плечах у старшекласника. На школьної лінійці. Я був би на присягу старшокласниці. Да. Віталік, ну а мене, мене ти пам'ятаєш? Я ж твій папа. Вот же, совсем недавно, вот, мы вместе с тобой трусим ковер. Да ну, чтобы я во дворе трусил ковер, это какой-то фотошоп. <реку> Музык, извини, я тебя вообще не помню. Виталик, я сейчас тебе как возьму ременюку, ты сразу все вспомнишь. <реку> О, а это пришел доктор. Сейчас он сделает тебе укол, и память к тебе вернется. Проходите, проходите. Вот. Ну, нигде больной. Кому делать укол? Я готов, типа. понял. Так я не понял, это что начинается. Ох, медицина. Даже уколы сейчас через постель. Укол внутримышечный. Мне нужно только верхняя часть вашей ягодицы. Так и вы видеть все, я стесняюсь. <свес> Чего вы кричите? Я только ваткой помазал. Просто у вас руки холодные. Не волнуйтесь, это просто укол с витамином. В этом аккуратно, потому что на всю подкачанную красоту девочки в первую очередь обращают внимание. Я предупреждаю, если будет больно, то я могу лупануть. Это все. Можете вставать. Все уже все? Не больно? Я даже не почувствовал так давай ты музеем и во вторую половинку за санндалом сколько не жалко наташ можешь занять 20 гривен Спасибо. Ну что, шо, шо что-то вспомним. Вспомним? Правда, не сразу. Я бы посоветовал жить ему подальше от городской суеты. Свежий воздух, спокойная обстановка. Тогда память быстрее вернется. Ну тогда Виталик будет жить у меня за гором. Почему это у тебя? Виталику нужна спокойная обстановка. Поэтому у меня в квартире для него будет идеальное место. Доктор сказал, что Витальку нужен свежий воздух. Он остается дома. Ну, я ему окно открою. Так, ладно, вы тут пока разберетесь, а я пойду в парк. Само самого утра туда тяну. Сюда. Мишечна пам'ять. А нехай іде. Може, йому, як там парку тілочки почнуть відказувати, він все й О, Віталька. Віталька. А ти чого не здоровкаєшся? Так ви хто такі. Як хто такі? Я Богданівна, це Євгенівна. Ми твої сусідки. Сюда я вас не помню. Пока. Виталий Кашур, память потирал? Вполне, что память. Хотя лучше невинность. Парень. Пусть на большим сердцем, но плохой памятью не интересует. Я тебе завтра не вспомню, но ты не забудешь. Привет, Виталик. Так я не понял, мы все уже знакомы. Честно, ты меня Віталіком называешь? Ну, потому что ты сам так раньше представлялся. Правда, в прошлый раз ты подкатывал с фразой: А можно с тобой не только познакомиться? Ну, так, у нас с тобою что то було, да? Нет. Мы пришли к тебе домой, но нам помешала твоя мама. Так, сейчас идем зиму по морозиному, и ты мне расскажешь все, что про меня знаешь. Идем. <реклама> Главное, помню, что люблю морозина, а каким вкусом не помню. О, это вроде нормально, да? <реклама> <реклама> Так а я вам все э, рассказывал, ну, какие я там в постели. Три часа. <говорит> это это поскромните. Обычно за два часа высыпаюсь. Слушай, Виталик, а как получилось, что ты память потерял? Не знаю. Я помню, что меня сбила машина, привезли на квартиру, там три девушки. Я себе подумал, в притон какой то Думаю, что это женщина какая-то, что она моя мама. В общем, у меня такое подозрение, что меня не хотят пустить на уровне. Тем более, что их крысует участковый. Слушай, ты так спокойно об этом говоришь. Ты очень смелый. Ну, понятное дело. О, понятное дело, ты так всегда и говорил. Ну, так понятное дело, все понятное дело. В общем, я Алена. Я Катя. А, катя. Катя. Предлагаю продовжити нашу встречу в прекрасному романтиському місці. Ти з мару за ними не будеш, да? Це непогано, кстати. Ой, Богдановна, ти що, переїжджаєш, чи що. Да, Євгеніна, переїжджаю, переїжджаю. Слухай. Якщо побачиш хазяїна 25-ї квартири, ти це свисне, да? Ну, щоб переїзд не сорвався. Ага. <ривітна> Де? Да? Шутка проверка звука. <ривітна> Приходьте. мой гараж. Это и есть романтическое место? Конечно, а романтика. Кровать. Сейчас ценой да. свет выключим. Кусочки. Устроим 50 оттенков, Виталька. Слушай, у тебя ключей нет? Мы чего через узкую дыру залезли? Ну, это же И проверить гибкость. Виталь, а что ты тут делаешь? Я не поняв. Дєда, що це ви зайшли в мій гараж? Чому? Ця пам'ять відшибла. Я Петрович, це мій гараж. Так, а ну йдіть кудись йшли, що вам от мене треба? Взагалі, хто перший зайшов, того і гараж. Все, не мешайте, мы сейчас тут будем устраивать романтику, так что давайте, третий лист с ней. Я сейчас тебе устрою романтику. Стой! Вспомнив. Виталий, ну как ты не помнишь? Ты же ко мне всегда в гараж приходил. Я же твой друг. Все. Єслі б ти був моїй друг, то ти б так по-гомськи не ворвався б в голос і не іспортив би мені романтичний п'ятер. Йде, Манзела. Я Катя. Йдем, Катя. Віталін буде жити у мене за городом. Йому нужна природа. Якщо йому нужна природа, То я буду гулять с ним в парке. Он 30 лет уже в парке гуляет. А сама он может каждые выходные летать за границу. Хм. Ну, успокойтесь! Девочки, не ссорьтесь! <свы> ну, все. Раздевайся. Просто тут же очень жарко, окна законопачені. Ну, а чого нам потіти раньше времени, да? Ти не бойся, я б таку масаж зробив. Помоги застежкою. Віталік, от що ти робиш? Ну, все вистали! Поможіть розстібнуть! Лянь, Бенджамин Франклин пишет, что один переезд равен трем пожарам. Трем пожарам? Это как раз моя ситуация. Правда, правда, без переезда. Утюза была выключить. Четвертый. Виталик, у тебя три жены, а ты в дом привез какую-то девушку. Зинсина, ты так на своего сына кричать. Виталик, ты как с матерью разговариваешь? Музик, все ты хочешь. Успокойтесь, Виталику нельзя нервничать. Виталик, где ты взял эту девушку? Ну, да, познакомимся в парке. Вот. Надеюсь, теперь вы все понимаете, что Виталик должен жить со мной в загородном доме, подальше от парков. К тому же там есть Коля. Виталик его вспомнит и память к нему вернется. Тем более... Так, короче, темненькая, я к тебе. Тамара. Тамара, в тебе дом большой? Поехали. Потому что я больше не хочу оставаться в этом дурдоме. Привет! Узнал? Нет. Ну как же! Панду на переезде поездом сбила. Извините, обознался. О, Барсик, привет. <звучит> что значит Коля? Кто то тебе такое имя прикольное придумал, а? <звучит> да ну что значит я? Ты да я. <звучит> да ну ладно, что, я твой лучший друг, Тису? Что-то та я такого не помню. <звучит> ну ладно, Не волнуйся, Виталик. Со мной ты все вспомнишь. <звучит> Тамара, Вообще-то мы с Наташей тоже законные жены Виталика. Поэтому мы подумали и решили, что тебя одну с Виталиком оставлять нельзя. Мы будем жить вместе. О, буду жить в загородном доме с тремя девушками. Все и удачно память потеряв. Только есть один вопрос. С кем у Виталика будет первая брачная ночь? А Пусть Виталик решает сам. <свист> Виталик, вылезай. Не бойся, это не больно. Доброе утро, Виталик. Доброе утро. Я приготовила тебе завтрак. Приятного <свист> аппетита. Завтрак? это громко сказано, как для двух подгорелых яиц. Виталик, так я тебе заказала завтрак в ресторане. Виталик, если не хочешь отравиться, обрати внимание сразу сюда. Это голубцы по рецепту твоей мамы. Класс. Трезли три завтрака. Тем более, если я одним завтраком никогда не наедаюсь. Ну, так. Недосулена, <плес> недожарено. <плес> не доложено. <плес> І ні одна не може нормально приготувати завтрак. А доктор мені сказав не волнуватися. А я ВОЛНУЮСЬ! В общем так, я решил, что три зеницы много, я не потяну поэтому останется только одна. Самая лучшая, да. Вот так и соревнование. На старт не можешь. Все, пока! Коля! Апорт. Апорт. Ну, апорт. Нет. Ну, мы же не поведемся на этот бред. Мы же женщины, в конце концов. Виталик, ты же умный мужчина. И выберешь ту женщину, которая больше всего о тебе заботится, правда? Правильно, к работает. Тамара, да, надо запомнить тебя. Виталик! Вот я тебе кальян принесла. Молодец! Настя, да? Надо тебя запомнить. А, то, то куда э, Хай Наташа раскурит. Ну, у нее объем легких, больше. Наташеньку я запомнил. <свистит> э, слухай, Ев... а давай жить вместе, а? А, а? а нафига? Как нафига? Дешевле. Я все посчитала. За газ платиш ти mm. э, за воду платиш ти, а вот за світ <хи> ти. А ти що будеш делать? Як що є гені? Я тобі здаю свою квартиру. Віталік. Да, Я Наташа. Виталик, ты что, совсем меня не помнишь? Вообще-то раньше ты меня называл Наташенька. Наташенька. Кстати, как тебе мое новое платье? Фигня. Без платья ты лучше. Не, я в смысле не помню, просто сердцем чувствую. Ну, а туфли? Ой. Нормально, только мокрый. Виталик, а ты помнишь, как ты приматывал меня скотчем? Не помню. Но ну прикольно, надо запомнить. Мужчина з великим серцем і плохой пам'яттю не інтересує. Я завтра тебе не вспомню, але ти мене не забудеш. Оригінально, а ви кто? Меня зовут Виталик, я твой новый сосед. Так что если где-то что-то надо там прикрутить или закрутить, или приголубить, обращайся, обязательно приголублю. Меня зовут Валерия, очень приятно. Ну, заходите как-нибудь в гости на чаек. Мау. Так хочу сдать. Спасибо, Валерочка. Ну давай за знакомство. Вообще ничего так, да? Такая молодая, свой дом, свой огород, помидоры, огурцы. Насопала, и подарила. пусть На раздевание. Это наша соседка Валерочка. Здрасте. А это наш муж. Поэтому что мы тебя больше рядом с ним не видели. Угу. Виталик, а ну быстро домой. На связи. В тебе тебя во вообще супер. Ну, смотри, пишу статус ВКонтакте. Секрет счастливого брака номер один – иметь трех мужей. А теперь напиши. Секрет счастливого и долгого брака – они не должны знать друг друга. Ой, класс. Виталик, привет. Коля, я чужой, фас! <laughs> ты, ты что? Я же твой отец. Коля, все, все, фу, успокойся. Если бы не я, то Вин бы вас порвал бы. Я тут тебе твой любимый журнальчик принес. Полистай, может, вспомнишь что-то. Класс! Вспомни! тут на 20 странице должна была быть заначка. Куда делась? Шутка, шутка. Ну, за двадцатку спасибо. Подарки не дарки. А домик у твоей Тамары нормальный. А ты что, думал, твой сын лох? Здравствуйте, Валерий Валерьевич. А я вам тут Чайка принесла. И хотела попросить вас повлиять на Виталика. Вы же понимаете, что для вас я буду лучшей невесткой. Папа, здравствуйте. Я так рада вас видеть. <реклама> <свус> э -э, ну так, все, хватит уже. Развели <свус> тут телячьи нежности. <свус> <свус> как тебе там... Наташа, а ну, сгоняй нам за пивку. Что? Еще чего? Ну, если Наташа не хочет, я могу сбегать. А зачем бежать? Вот, холодненькая. Молодец, отчизны открыла. А у меня есть открывашка. Не надо, я и сама могу. Братьев, больше всех старается. <с2> <свист> а, а помнишь, как мы с тобой вместе в Бердичев ходили? Пешком <свист> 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 Не помню Вы кто? <свист> Виталик, ну это уже не смешно ну? <свист> Я серьезно Музык, что ты тут делаешь? Цілий день ходиш за мною, розказуєш сюди постійно. Синок, ну ти чого? Так який я тобі синок? А ну йдіть отсюда, Коля Фас! <поцел <Pereira> <поцел> <поцел> Давай! Євгенівна, <поцел> <поцел> от представь собі таку ситуацію, що ти і ще дві жінки борються за одного мужика. От що би ти робила, а? Нічого. Як нічого. Ну, я спочатку подождала би, поки не повбивають одна одну, вот, а потім взяла мужчину і ушла. Натаса, скажи мені як моя зіна. як я тобі. Ну, у нас не было мрачной ночи. Но сегодня попал дождь. Сейчас я тогда быстро пожелаю спокойной ночи Настя и, и вернусь. <смех> <смех> Настя, а у нас была брачная ночь. <laughs> Нет. Ми днём робили? <цова> <зова> а я как раз подумала, может, сьогодні саме раз. О, правильно. Щас я быстро детамара до, до і позилою спокойно, і сразу до тебе. Тамара, у нас з тобою була. первый обратите на Виталик, я сделаю все для того, чтобы она случилась сегодня. А как она? Я только зубки подсесю. Не может быть. Виталик, ты женат на трех секарных девушках и ни разу не было. Хотя, если бы было, то я бы это запомнил. А я говорю, Виталик будет спать со мной. А я сказала, со мной. Я вас помирю, он будет спать со мной. Это мой дом, и я решаю, кто с кем будет спать. Да, конечно! Так, Штырьков! я все решил. Будем спать все вместе. Я сказал. Котик, ты не против, если с нами поживет моя мама? На переезде панду поездом успела. Коля, ну що ти починаєш? Не вигнали, а сам пішов. <пух> <пух> Спати втроєм? Ти горшочек включай. Хто це не такий, згодися. Ах, <пух> хоча, звісно, було б здорово. Заблажився б з жінками, як з сінятами. Тепло. <пух> Віталік, я на автобус опоздав. А можна я з вами переночую? От музыки ты приставути. Коля, фас. Ну, в семейной жизни, как в бизнесе. Если вы хотите получать качественные услуги, то среди жен должна быть здоровая конкуренция. Да.